Всем привет! Сегодня у меня такая ситуация, появился свист под капотом. Свист меняется все от зависимости оборотов двигателя. Сейчас будем его искать и рассматривать варианты. У меня классический восьмиклапанный 9 мотор, объем 1,3. Ну, в общем, причины свиста, которые зависят от оборотов двигателя, в основном наблюдаются три. Это или генератор, подшипники на генераторе свистят, или же в механизме газораспределения, вариантов в основном два, или ролик, или помпа. Так как помпу я недавно менял, будем надеяться, что это ролик. Для того, чтобы в этом убедиться, нужно сначала снять крышку газораспределительного ремня. Нам будет мешать в нашем случае воздухозаборник. Откручиваем воздухозаборник, снимаем эту крышку. Убираем ее в сторону. В кармашке пусть полежит. Это тоже, чтобы не потерялась. Убираем в сторону воздухозаборник горячего воздуха. И теперь нам нужно открутить вот один, второй и третий болты. Итак, болты мы открутили, и нашу крышку мы просто вытаскиваем. Что мы здесь видим? Видим, никаких потеков от помпы не наблюдается. Ремень у нас немного съехал наружу. Сразу говорю, хуже, когда съезжает вовнутрь. Его просто начинает рвать. Итак, для того, чтобы проверить ролик. Вообще, первым делом, если мы лазим в механизм газораспределения, мы выставляем метки. Первая метка у нас на распредвале. Распредвал — это у нас вот эта шестерня. Так, это шестерня. И тут у меня немного они помечены маркером. А вообще на этой шестерне есть загусеница. На шестерне у нас метка. Вот она, такая черточка, вот она, вот эта черточка. И она должна совпасть с выступом на нашем пыльнике, на вот этой части. Вот этот пыльник, вот эта часть должна совпасть. Это и это. Вот. И третья метка, контрольная на данный момент, так как мы не можем сейчас увидеть метку на коленвале, мы будем смотреть дублирующую метку на маховике. Для этого нам нужно со стороны коробки, где двигатель крепится к коробке, есть резиновая заглушка. Вот она. Сейчас я попытаюсь ее показать. Вот она. Вот эта заглушка. Мы ее вытаскиваем. И там
у нас метки. Их трудно сейчас увидеть, сейчас попробую их показать. Так, для того, чтобы выставить метки, нам нужно включить 4-ю передачу, вывесить правое колесо переднее. И путем вращения этого колеса у нас будет вращаться наш двигатель. Вращаться наш ремень. Сейчас мы сразу выставляем первоначально метку на распредвале. Итак, удалось. Итак, выставили мы метки. Сейчас я попробую еще раз показать метку, как смотрится на маховике. Так, вот метка на кожухе двигателя. Вот тут она. И совпала. Вот она, метка на маховике. Зубец. Надеюсь, вам видно. Но если не видно, тогда смотрите в литературе. При расположении метки я вам показал. И вот наша метка на распредвале. Вот метка распредвала совпала с загибом на кожухе распределительного механизма. Вот так это выглядит. Итак, метки мы совместили. Теперь можно попускать натяжку нашего ролика. Но в моем случае ролик у нас старого образца. И натяжка ключом производится. Ключом, вот. Но если нового образца, если натяжной ролик нового образца, нам понадобится специальный вот такой ключ. Ослабляем затяжку гайки на ролике. Вот. Теперь смотрим, в каком состоянии у нас ролик. Итак, скинули мы ремень. Так, пробуем прокручивать ролик. Ну, я бы не сказал, что состояние критическое. Даже, в принципе, допустимое. Сразу проверяем на люфт нашу помпу. Вот наша помпа чуть ниже. С нашей помпой все тоже четко, поэтому ролик у нас под сомнением. Сейчас еще снимаем ремень с генератора. Подшипники я менял, ну мало ли, может что-то и с генератором. То есть снимаем ремень, крутим генератор. Для этого нам нужно просто ослабить эту гайку. Так, сняли мы ремень с генератора. Теперь пробуем его крутить. В общем, люфта на подшипниках нету. Проверяем, качаем со стороны в сторону. И шума также нету. Ну и поэтому меняем ролик. Это единственная часть, которая у нас под подозрением осталась. Меняем ролик, все натягиваем и проверяем. Кстати, он у меня свистел не сразу. В общем, когда на холостых оборотах его не слышно. Когда обороты уже 2000, тогда его начинает слышно быть, и только после того, как уже двигатель прогрелся до рабочей температуры и некоторое время уже на этой температуре побыл. Так что получается не критичный износ подшипников, просто они уже перегреваются, начинают свистеть. Так что меняем ролик и в общем в процессе эксплуатации смотрим.
В общем, мы проверили наш весь узел и уже спокойно, что у нас ничего здесь не отваливается. Мы его трясем, и слышно, как в нем трясутся шарики. Этого быть не должно, мы его уже раз смазывали. Вот так выглядит наш ролик. Это кольцо снимается, упорно изнутри ставится. Вот эта часть выходит. Так, вот такие у нас части. То есть не забывайте ничего. В одном ролике один пыльник мы сняли и убеждаемся, что смазка у нас есть в порядке. Все. То есть иногда бывает наоборот, смазки не хватает. Поэтому советую сначала проверить ее. Все, теперь собираем все назад. И смотрим, чтобы никакая грязь у нас здесь не попала. Любая песчинка может нам повредить. Ставим на место. Так. Не забываем ничего. Шайбочка у нас, кстати, специально необычная, а она подпружиненная. Работает как гровер. Поверхность ролика вытираем от смазки. В упаковке была. Как сказали продавцы, оригинальных роликов уже не найдешь, понятное дело. Потому что эти ролики давно уже не ставятся на комплектацию. Ну, китайский. Посмотрим. Будем надеяться, что все будет хорошо. Так, еще раз проверяем все метки, которые я вам показывал, и накидываем ремень. Так, завели за помпу, за ролик ремень. Теперь натягиваем переднюю часть, вот ставим на зубцы. Вот, и просовываем на зубцах. Ролик натягиваем эксцентриком против часовой стрелки. Ну, первоначально вот вручную мы его подтянули, чтобы уже нормально стал. Дальше будем регулировать. Регулируем обычным разводным ключом на 30. До конца его развели. И теперь против часовой стрелки, сильно не зажимаем, пальчиком услышали упор, вот, и затягиваем. Затягиваем гайку, с гайкой тоже аккуратно, потому что шпилька в алюминиевом корпусе головки, чтобы не перетянуть. Подтягиваем. Проверяем, насколько натяжка у нас ремня. Ремень у нас должен амортизировать
И основной показатель, то есть он должен небольшим усилием прокручиваться на 90 градусов, вот так вот. Ну и дополнительно, когда заведем, еще проверим, когда на оборотах он должен вибрировать у нас, тогда натяжка нормальная. Если проворачивается больше, значит немного подтягиваем, если меньше, наоборот, соответственно. Сейчас делаем оборот вручную колесом. Посмотрим, чтобы натяжка у нас не спала. Вот он стал у нас на место ремень, на край шестерни. Так, метки подводим. Проверяем еще раз натяжку. Натяжка хорошая. Еще я смотрел в одной книге, что надо теперь на 3 зубца назад провернуть шестерню. Так. Раз, два, три. На 3 зубца провернули. Теперь смотрим, что у нас с натяжкой изменилось. Натяжка у нас чуть-чуть послабла. Чуть-чуть послабла. Ну, не критично, то есть на 90 градусов больше не дается. Вот у нас он амортизирует. Все хорошо. Вот этот недостаток этих роликов. Новые ролики на машинах, на новых стоят с автоматической регулировкой на пружине. То есть они убирают эти колебания. Здесь же надо правильно натянуть. Такой немаловажный нюанс. Теперь все собираем, накидываем ремень генератора на место, натяжку делаем. Натяжку ремня генератора также, чтобы чуть-чуть он у нас прогибался. Все собираем, заводим и тестируем. Сейчас завел двигатель, покажу вам, как ремень должен работать на заведенном двигателе. Как он должен подыгрывать. Примерно вот так, я думаю, вы поняли. Ну, сразу говорю, что звук изменился, то есть намного все тише стало работать, так что я думаю, все окей. Кому видео было полезным, ставьте лайки, подписывайтесь на канал в поддержку. Спасибо за просмотр.